Ну да, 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 конечно. Да. Здравствуйте, меня зовут Чихару Сано из Японии. Обратил внимание на эту книжку, да? Чтобы отвечать вчерашний вопрос, что дискретность, я объясню. Что? Нет. Нет, извините. Это нет. Что? Ему аж у него аж 3 доклада, значит, ему почти 1,5 часа. Да, скажем, час 15. Я сказал, что 3 понятия, то есть дискретность физического мира и макромира, рекурсивная сочетаемость Гедельской теоремы и, извините, что, как? Окей. Рекурсивная сочетаемость Гедельской теоремы и фрактальность Вселенной почти все равны. Что дискретность? Например, эта часть повторяется. Равно это рациональное число. Это тождественная часть повторяется. И это рекурсивно повторяется. И это сочетаемо. И я вместо дифференцирования и интегрирования я употреблю дифференцию и сумму как дискретная математика. И чтобы иметь общее сознание, мне хочется показать вам, что хаотическая нелинейность почти 4. Немного меньше, чем 4. Например. И это ZI и ZI плюс 1
меньше, чем 1, не более чем 0. Величина Z колебается. Очень сильная осцилляция. И теория невероятности, нет, извините, теория вероятности не может различить случайность хаотической нелинейности. Это между 0 и 1 есть очень сильная осцилляция. Я занимался русским языком самостоятельно в Японии или в Европе. И у меня нет большого словаря. Но это будет простее, что я объясню по-русски, чем я объясню по-английски. Я могу объяснить по-английски очень быстро, но, может быть, вы не понимаете. Поэтому я... Лучше медленно, но по-русски. Да. Рождение новой планеты на поверхности Солнца, пророченное Чихару-саном, ноября 2011 года, реализовано сейчас. Новая планета, возникающая из поверхности Солнца, что Чихару-сан научно пророчил в его амеба-блоге в Японии 7 ноября 2011 года, действительно родилась сейчас. Он опубликовал его блог 7 ноября 2011 года, то есть 4 месяца прежде чем 10 марта 2012 года, в котором НАСА, американская НАСА, объявила, что сферическое тело сейчас оформляется на поверхности Солнца. Я покажу вам. Тогда как Чихару-сан пророчил в его блоге, что новая планета будет рождаться из поверхности Солнца. Можно ли мне хочется показать вам YouTube, двигающую картинку. Как я могу? Я кликну. Что? Да-да, мне хочется... Они слышат нас. Как вызвать картинку? С YouTube, да? Мне хочется показать двигающуюся картинку НАСА. Ну, В интернет не входит, да? я смог показать это.
этой области вчера, но не могу. Hey guys, it's Sunday, March 11th, about 11:10 Mountain Time, 2012. What I'm looking at is a J-Helio viewer using the SDO AIA 171 filter on the SDO spacecraft. My friend Sunsflare posted a video a couple hours ago about this observation he made right down here on the southeastern limb of the sun. Got a humongous plasma vortex extending from the sun out into the corona, and in the corona there appears to be a round sphere, possibly two. If you look back here in the back behind this one, this loop is from yesterday and then up to today. See one start to form back here as the Earth passes between the satellite and the sun. I guess that's the Earth. I've never seen it do acrobatics quite like that. I'm not saying the Earth did acrobatics, but see how it was horizontal and vertical. But nevertheless, it's been told to me that that's the Earth. So it is what it is. But what are we looking at here? This round sphere, right? There goes a magnetic filament. And then it's just right there. It's totally obvious. I'm going to put the magnifier on it, so please bear with me. The screen's going to go white. And there it is. There's the plasma vortex. Kind of reminds me of an umbilical cord that's feeding a plasma sphere. Totally new one to me. It's very, very interesting to say the least. So it'll be worth keeping an eye on for sure. I don't know if we're witnessing something extraordinary here. It is to me. I've never seen anything like that. That's clearly a round sphere that has some sort of energy of its own to be able to do that up against the sun and the corona. It's also visible on the SOHO spacecraft. You can see it right down here. I'm going to put the magnifier on it one more time. You can see it down there too. And this is through a different filter. I believe this one's the 304. Okay. Yeah. So anyway, here's Sunsflare's video breaking unidentified object. Понимая золотое сечение на расстоянии между Солнцем и планетой и сравнивая настоящий радиус Солнца и расстояние между центром Солнца и Меркурием, я рассудил, что другая планета должна была существовать на орбите внутри орбиты Меркурия. Так как расстояние между Солнцем и Меркурием есть приблизительно 52 умножено 10 в 9 степени метров, применяя еще раз золотое сечение или квадрат золотого сечения, Луна должна была сначала планета, которая родилась в расстоянии 65.82 умножено 10 в 8 степени метров от Солнца. Это другая планета, уклонившись от собственной орбиты, потом тронув Венеру, ось вращения, которая пала до того, как она стала параллельной плоскости
перпендикулярной к оси вращения Солнца, и вращение Венеры крайне замедлилось, что вызвало слабость магнетизма Венеры и, наоборот, отмечало образ краба на поверхности этой планеты, наконец стала луной Земли, когда Земля хватила эту планету своей гравитацией. Учитывая, что настоящий радиус Солнца есть 6.960 умножено 10 в 8 степени метров, Чихару-сан допустил в его блоге 7 ноября в Японии 2011 года, что Солнце скоро родит еще новую планету в расстоянии 11.05 умножено 10 в 8 степени метров от Солнца, потому что 6.960 разделенный числом, разделенным 11.05 равно квадрат золотое сечение. Еще другая. Извините. Солнечные пятна отрицательной массы запустила новую планету от поверхности Солнца на вселенное пространство. Маленькая сфера более и более положительной массы, которая была изготовлена на поверхности Солнца 10 марта 2012 года, поднималась связанной, как сказать, туповиной, да, плазмы. И потом 12 марта 2012 года, сильно извергая эфир назад к пятну Солнца, имеющую отрицательную массу, запустилась на вселенное пространство, вытекая струей эфира и оторвав моток, и стала новым солнечным планетом, как пророчил Сано 7 ноября 2011 года. Я покажу еще раз другую картинку.
Да. Эфир, превышающий скорость света, формирует отрицательную массу. Масса есть узел, формированный кольцом свернутого волокна эфира, свернутого волокна эфира, который протягивается назад по мере того, как оно двигается на прямолинейном движении или вращении вокруг своей оси, все протянуты в скорости света, что вызывает нулевую массу и отрицательную массу, когда скорость превышает скорость света. Эфир течет со стороны относительно положительной массы до стороны относительно отрицательной массы. В центре гравитации каждого планеты гравитационное ускорение почти бесконечно огромно, то есть центр гравитации каждого планеты, имеет отрицательную массу. И так далее. Здесь я подчеркну существование отрицательной массы. Поэтому мне надо объяснить, почему я говорю об отрицательной массе. Это на основе закона динамического взаимодействия Ньютона. Это значит Анатолий Павлович Смирнова, что я провел все отрицательной массы. Сколько минут осталось? Сколько минут? Что? Сколько минут? Много времени. Много, Спокойно. окей. Антиэнтропийный мир, который отстаивает оба макро- и микромиры. Рекурсивная пересчитываемость в теории несовершенствования Гедера, фрактальность нашего макро- и микромира и дискретность, то есть рациональность чисел, есть почти одинаковые понятия. Все рациональные числа есть без исключения периодическая дробь, доля которой фрактальна, то есть подобно повторяется, уменьшаясь постепенно. Недавнее рождение новой планеты на поверхности Солнца обнаружило подробности о антиэнтропийном процессе. Эфирный ток, который формирует Солнце, то есть центральную звезду, при фрактальном разделении имеет большую скорость, формирующая отрицательную массу, тогда как текучее тело планеты, которая возникает из поверхности центральной звезды, медленно, что вызывает применение уравнения взаимодействия. Извините, я покажу вам. Это почти одинаковое
уравнения, как вследствие которого масса концентрируется в стороне планеты, как возникновение молекул, атомов, etc. и так далее. Тяжелых ядер при фрактальном разделении внутри планеты и, например, на стороне планеты возникаются минеральные элементы, тогда как на стороне Солнца навсегда возникаются только водород и гелий только на поверхности. Теория относительности Эйнштейна сказала ничего о энтропии. Но так как теория относительности Эйнштейна, игнорируя дискретность, использует дифференцирование, интегрирование на основе непрерывных реальных чисел без рекурсивно пересчитываемой структуры, случайности, то есть монотонное увеличение энтропии в реальности, скрытое в непрерывных числах, на основе которых теории дифференцирования и интегрирования состоятся, разрешила Фридман ввести крайне случайно энтропийную теорию Большого взрыва. Даже Брановское движение с направлением с неравным распределением не случайно, потому что если случайно, орбита передвижения должна быть в радиальной форме. Я старался объяснить вторую двигающую картину. Используя понятие отрицательной массы. Энергия есть понятие, имеющее направление, потому что определили энергию как работу. Работа означает тянет тело. И это тело ходит на направлении этой силой. И это работа, да? И это тоже энергия. Энергия имеет направление. И еще Try to press it. Try to press. Нажимай, когда пишешь.
Нажимайте, пожалуйста, сильнее фломастером. Спасибо. Это сила, да? Это тело. Okay? И в направлении этой силы тянет тело. Это работа. Это энергия. Энергия имеет направление. Кроме того, это левая сторона и правая сторона мощности. И эта сторона и эта сторона в зеркальных координатах. Правильно? И вчера я говорил о ленте Мёбиуса. Направление, правое направление и левое направление изменяется. И направление внизу, и направление, направление внизу, когда вернется, правое это направление, и когда правое это направление, и когда в этой стороне внизу это такое направление, но когда это отрицательное направление. И, например, в статье Шахпаронова 1990, я забыл, в втором году он написал о отрицательной энергии. Пар координат в зеркальных позициях на ленте Мёбиуса определит положительную и отрицательную энергию и положительную и отрицательную массу. Обе стороны уравнения ньютоновского динамического закона, закона взаимодействия, изложит пар координаты элементарных зеркальных позициях.
В нашем физическом модели существуют эфирное волокно и эфирная нитка, фабрикованная, закручивая эфирное волокно. Из положительной и отрицательной массы в зеркальных координатах рожден магнитный монополий. Причина, по которой магнитный монополий играет очень важную роль, это что эксперимент магнитного монополия, выполненный Шахпарановым, оказался иметь контролировать все три фундаментального физического количества: массу, ход времени и пространственные объемы. Ортодоксальная современная квантовая ядерная физика настаивает, что внутри ядра многородные частицы, каждая разделяющие свою роль, взаимно тянут вне ядра несуществующими силами. Разработка таких многородных частиц и таких многородных сил, существование которой, каждой из которых невозможно физически объяснить, диаметрально отрицает направление объединенной теории полях, то есть такового взгляда, как единственный макромир, физический закон отстаивает оба макро- и микромиры. Поклонники ортодоксальной современной квантовой ядерной физики элементарных частиц совсем не подтвердили одновременное существование ни таких частиц, ни таких сил, и совсем не подтвердили настоящее место, в котором такие частицы и такие силы совместно взаимодействуют. Как вы видели в картинке, что-то быстро текло из сферы до пятну Солнца. И я стараюсь объяснить, что это. Это течение эфира. И сопротивление текущего эфира против извините. Против покойного эфира вызывает сила. Я думаю, что вы знаете Бифельд-Брауновский эффект.
есть весы. Здесь парадигмы, конденсатор. Здесь тир, я поражу, да? Равновесие. Если положу отрицательный электрический заряд и положительный электрический заряд, хотя я не положил ничего, это так. Если извините, такая сила возникает на направлении из отрицательного заряда до положительного заряда. Равно. Есть люди, которые скажут, что это ионизация, но даже если электрический заряд очень мало, такое явление случается. Поэтому скажу, что это из-за силой, вызванной такими электрическими зарядами. И течение положительной течение эфира положительной массы течет из плюс до минус. Поэтому возникает сила в таком направлении. Это равно. И мне хочется тоже подчеркнуть, что магнетизм активен, тогда как электричество пассивно. Я скажу, что электрон в реальности магнитный монополий, который переобразован монополярной индукцией
генерируется электрический заряд на поверхности, отрицательный электрический заряд на поверхности, потому что электрон магнитный монополий северной полюса и позитрон магнитный монополий южной полюса. И благодаря униполярной индукции электрический заряд возникает на поверхности. И причина, по которой... Окей, я скажу сначала. Я говорил о уравнении Максвелла. Синее, синее. Но мне кажется, что этот член не существует в реальности. Привели этот член, только чтобы объяснить электромагнитную волну. И я думаю, что это. И причина, по которой течение электрона вызывает магнитное поле. Но я думаю, что это магнитный монополий электрона, который вызывает магнитное поле. Такое магнитное поле вызвано течением электрона. Но течение электрона. Электрон есть магнитный монополий. Я скажу. Это магнетизм электрона, который вызывает магнитное поле. Как магнетизм генерирует электричество, магнетизм может генерировать тоже гравитацию.
Это то, что мы видели вот, двигающиеся картинки. Да, спасибо. Так, спасибо. Спасибо. Сейчас мы зададим вопросы. Ну, как бы сказать, мне сказали в Америке как-то, мы очень хорошо к вам относимся, но совершенно не согласны с вашей теорией. Значит, я смягчу это утверждение, скажу, что я очень хорошо отношусь к Сана, но кое в чем я с ним не согласен. Значит, я думаю, что это, тем не менее, очень интересная идея. И поэтому я думаю, что мы перенесем это в наш дискуссионный зал, и там выясним все. Давайте уж время у Сана скромно он нам дал немножечко. Пожалуйста, если хотите задать вопрос, пожалуйста, там просили раньше. Так, у меня вопрос. Можно считать, что отрицательная масса, вы когда говорили о космических объектах, это масса, имеющая вместо силы притяжения силы отталкивания? Обе. Ту и другую, да? Да, это значит Плюс масса. да. Течение, Понятно. Течение Когда две эфира. отрицательных, они... То есть вот и это Отталкивается. самое продолжение вопроса. Не значит ли это, что данные силы относятся к силам, входящим именно в устройстве гравитации? Мгм. Силы притяжения и Еще силы раз, пожалуйста, отталкивания. Еще раз, пожалуйста. Медленно. Силы отталкивания Ага. и силы притяжения Ага. относятся у вас к силам гравитации, отрицательная и положительная. Это силы к устройству гравитации относятся. Это сила Ну, раз излуч- идет отрицательная масса и космического объекта. вызвана магнитным монополием. Не, ну это Да. ближе к микромиру. Да. А когда идет космические объекты, там именно силы гравитации идут. Да.